Что ты? Еще просишь сухаря? Ась. Вот этот еще не высох. Этот тоже не высох. Заюш, ты уже столько сухарей лупанула сегодня. Хватит уже. До завтра подсохнут, и я тебе еще дам. Хорошо? Ну не смотри на меня так, Зая. Я бы тебе отдала, но хлебушек еще не высох совсем. Ну на тебе еще маленький кусочек. Держи.